Привет, меня зовут Кэрри. Новости от собачек зооцентрики сегодня такие. Приходила София на маникюр. Услуга оказалась вроде довольна. Она сразу пошла к Галка в парку, показывает коготочки. Познакомлю вас с своими подружками. Это Лиза, довольна, идет гулять, улыбается. Это черная красотка Рада. Милашка Шейна готова зацеловать всех. Мисс Улыбака нашего зооцентра Листан. Манюня хвалится своей новой игрушкой, довольная. Хочется танцевать. Получается очень даже хорошо, согласна? Ира и Вара рассказывают друг другу, что ели на завтрак. А Герда теперь умеет давать спать. Круто. После прогулки все спят и мечтают, чтобы к ним приехала знакомиться. Сегодня это все новости. Я тоже пошла спать. Покусики.